Так, короче, купил я новые кроссовки Adidas. Родные кроссовки за хулиард денег, короче говоря. Ну, думаю, ну ладно. Надо себя побаловать, в конце концов, родные, купить Adidas. И что вы думаете, недельку я в них проходил, и они начали скрипеть. Причем скрипит левый ботинок, да так, что люди оборачиваются вокруг. Люди, кони там, все оборачиваются. Вообще капец. Я пошел в тот магазин, который мне продавал официальный дилер Адидаса. Они отказались менять. Я говорю, давайте мы тогда, короче говоря, напишем рекламацию, отошлем их в фирменный центр Адидаса, пусть они там проверяют. Ну, написали. Они, короче говоря, там месяц проверяли, сказали, что не, отличный кроссовок, носите на здоровье. Ну, в общем, ничего не остается больше делать, как попытаться этот кроссовок оживить самостоятельно. Я тут погуглил немножко, и выяснилось, что это бывает 3 всего причины для того, чтобы кроссовок скрипел. Во-первых, это внутренняя стелька. Вот это. Но я уже ходил в ней. Вот это вот. Без внутренней стельки. Они все равно скрипят. Бывает подошва. Неровно она как-то пристает, и все. Это не мой случай. Я уже смотрел, тут все ровно. И третий, самый геморройный случай, это когда вот эта вот часть тут, вот эта часть вот это вот приклеена, и она либо не доклеена, либо отклеивается где-то, короче говоря, вот тут вот. Вот в этом месте она отклеилась. И она трется по той верхней части и создает эти страшные звуки. Соответственно, как в интернете говорят, надо взять шприц и взять обувной клей. Вот такой, не знаю, там он. И, соответственно, как-то через шприц его туда залить. Дальше на ночь положить, чтобы это все застыло, подгнет. Ну и посмотрим, что получится. Конечно, странно это все. Потому что ни в одних поддельных, к примеру, даже Адидасах такого не было. Это, в принципе, у меня были Nike раньше, там разные и так далее. Ну, родные, я имею в виду. Но вот это первый Adidas, который я купил, родной, у дилера. И он оказался бракованный. Так что, фу, Adidas уже не тот, пацаны. Как-то так. Ладно, будем приступать. Короче, вот залил это все. И сверху, и снизу, и между этими самыми вот где-то. Сейчас попробую показать. Вот под таким углом прокалывается. Вот эта штука туда прям до самой подметки и заливается. И постепенно вынимается потихоньку. Ну и посмотрим, что там будет. Сейчас оставлю под гнетом, что-нибудь туда вставлю, положу. Ну и, соответственно, после того, как я их проклеил, я в них напихал разных тряпок, там, носков и так далее, и зашнуровал крепко, чтобы это все прижало стельку хорошо, потому что у меня не было никакого груза, и не мог я туда ничего засунуть. Это все прижало очень хорошо стельку, и она заклеилась. Только надо какую-то бумажку между носками и подошвой, которую в клею подложить, чтобы носки не приклеились. Но так все нормально. Итак, я уже 3 дня хожу в кроссовках. Я специально хожу в них на работу. Это где-то 3 плюс километра. И видите, тихо. Нет никаких посторонних шумов.
Вообще отлично. Метод рабочий. Всем рекомендую. Если Adidas или говорят, что это с Nike, который монарх, очень часто происходит. Если вам отказывается их менять или чинить, берите шприц, клей и смело клейте. И все будет окей. Как-то так.